Уйгурские динозавры. Миллионы лет до нашей эры. Уйгурская автономия. Самый большой регион в Китае. Похожий на огромный музей ландшафтов под открытым небом. Снежные горы, пустыня, ерданги, гобы. Каждый ландшафт словно страница дневника роста, написана самой землей, хранящей истории миллиардов лет изменений. В этих массивных слоях породы запечатаны бесчисленные доисторические драконы, словно безмолвная книга без слов, ожидающая, когда мы разгадаем грандиозную историю древней жизни. Пролог к разгадыванию этого свитка гигантских драконов начался в 1930 году со шведской научной экспедицией в Уйгурские земли. Были обнаружены первые окаменелости динозавра на горе Байгушан в уезде Гучун. Они были названы Tiantinosauros kitaensis. Это открытие стало подобно нахождению первой строки свитка, положив начало столетнему пути изучения динозавров в уйгурской автономии. В 1980-х годах этот свиток драконов был развернут систематически. Совместная китайско-канадская экспедиция по сверхкрупным динозаврам в 1986 году нашла первого дракона Азии – Mamenchisaurus sino-canadorum. Он переписал азиатские рекорды своими впечатляющими размерами. Длина тела до 35 метров, длина шеи – около 15 метров. В его строении скрыта эволюционная мудрость. Кости полые, шея внутри подобна тросам вантового моста, одновременно легкая и прочная. Этот мягкий гигант питался растениями, срезая их ложкообразными зубами, а его массивные конечности поддерживали вес почти 80 тонн. Длинный и толстый хвост позади был его важным оружием против врагов. И этим врагом был главный хищник того времени на суше – синраптор донги. Этот почти полный скелет, найденный в Джунгасской впадине, является одним из наиболее представительных крупных плотоядных динозавров Азии. Его длина превышала 7,5 метра, у него были кинжалоподобные зубы. Ученые также обнаружили зажившие шрамы на его лопатке. Вероятно, это были боевые отметины, оставленные контратакой Mamenchisaurus sino-canadorum, на которого он нападал. Та жестокая и захватывающая битва более 100 миллионов лет назад была увековечена в камне. Эта окаменелость – не только ключевой образец для понимания эволюции динозавров, но и сам процесс ее извлечения из породы, занявший 2 года – настоящее чудо. В 2002 году в бассейне Уйгурской Джунгарии обнаружен динозавр, потрясший научный мир – Гуанлонг-Вукай. Его появление имело эпохальное значение. Как самый достоверный из известных примитивных тираннозавроидов, он ясно указал на Азию и уйгурские земли, как на место происхождения тираннозавров, этих королей тиранов. У него был характерный полый гребень на голове, изящной формы, но его величайший вклад заключался в предоставлении ключевых доказательств для научной революции. Вместе с позже обнаруженными в Лианине и других местах пернатыми динозаврами он предоставил ключевые доказательства в поддержку гипотезы о происхождении птиц от динозавров. Гипотеза, переписывающая историю жизни, способствуя прорыву в соответствующих исследованиях по всему миру. Mamenchisaurus sino-canadorum, синраптор донги Гуанлонг-Вукай – это 3 звездных динозавра из уйгурской автономии не только вместе рисуют яркую картину экосистемы юрского периода, но и выстраивают четкую эволюционную линию зоорапорт. Они – выдающиеся представители, вышедшие из слоев уйгурской земли. За ними стоит доисторическое великолепие, явленное более чем 1000 видов динозавров, обнаруженных в мире, из которых более 30 были обнаружены и названы в честь уйгурской автономии. Однако эта некогда процветавшая группа в конце концов вымерла, превратившись в безмолвную книгу в толще породы. Книгу, скрывающую шифры изменения климата и катастрофических сдвигов среды, которые ученые нескольких поколений расшифровывают по слову. Уйгурский край – это настоящий музей динозавров под открытым небом, где находят изавроподов гигантов и хищников, и даже ранних пернатых предков птиц. Уйгурские динозавры внесли огромный вклад, особенно в понимание эволюции завропод и терапод в Азии. Уйгурская земля дала миру множество знаковых видов динозавров, от самых длинношерых до хищников и даже предков тираннозавров. Сегодня, стоя на уйгурской земле и вглядываясь в эти древние силуэты, мы понимаем, насколько богат уйгурский край и природными ресурсами, и историческими сокровищами, и даже древними динозаврами.